С встречались, у вас были разговоры? Нет, я его знаю хорошо, мы сейчас на семинарах встречались, поэтому я его знаю. Какие-то задачи на весеннюю часть руководства будут поставлены или будем наигрывать уже состав? Нет, ну конечно, есть, должно быть, потому что у нас команду сохранить. Решили, привезли. А уже потом, конечно, из-за одного надо где-то... Наигрывать где-то, чтобы играли они в другой футбол, который я вижу, который я смотрю, который я вижу, потому что жизнь идет вперед, и футбол меняется, и все же меняется. Поэтому, конечно, будет. Поэтому задача первоначально, а уже на следующий, на следующий сезон уже будет, конечно, серьезная задача. Чи означає це, що ви відмовитесь від атлетичного футболу, яку Волинь культивувала останнім часом? Ну ви знаєте, все одно футбол, атлетичний все одно по собі сам. Ну, за все це футбол, де гра футбол. Много скорості, много боротьби, жорсткості і все Ну, Це футбол, це спортивна гра, поэтому здесь має бути все. А ці, що тут працювали, тренери, чабан, дикий, вони будуть забезпечені роботи? Ну, это, наверное, вопрос не ко мне, я не знаю. Здесь я оставил братаря, Блажаева, что я его знаю, очень хороший тренер. Вопросы по нему нет. А ваше первое выражение ведь заявился за инфраструктурой в Волыне, пожалуйста. я думаю, что надо идти вперед, и здесь, наверное, много проблем есть. Я так. Думаю, здесь надо и детская школа, чтобы была на хорошем уровне что-то здесь открывать и много работы Я ездил, когда играл Там сейчас буквально уже будет три поля. Да, Юрий Петрович, шесть. Шесть. Нет, ну 6, а 3 хотя бы построить, потом еще три. И будет искусственно покрытие, потом. попозже Я, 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 я если возможно, я отвечу чуть обширнее на этот вопрос. Значит, в планах акционерного клуба и в планах и уже в действиях стоит производство в шести полей и строительство базы дачного. Все знают, я думаю, здесь шесть полей с травяным покрытием, плюс поле с искусственным покрытием. Там же с дачным, где сейчас существующее поле. Плюс э -э перестройка этого стадиона с обновлением тоже поля. как это дело там все дети топчут траву? Ну вот, э, пока мы видим следующее. Чтобы э, теревна, во-первых, не принадлежит клубу. Варенье. Оно варенье, да. Э, и, в принципе, в дачном есть возможность создать не просто поля, а создать э, целую школу, или, как сегодня принято говорить, э, э, такую ну, академию. академию футбола. Да? Там есть здания, где можно обеспечить... Э, Правильное питание спортсменов, жилье, если они приезжие, э, с доставкой, с транспортом тоже нет проблем. 7 километров от города, прекрасное экологическое место. Я думаю, это будет опопить. Что сегодня тренд? Это удаленная часть, не наша земля. А вы знаете, сегодня социальные структуры могут создать нам кучу всяких проблем. Потому что почему-то так довелось, что только пирог ставится на стол, сразу очень много к нему. Кстати, ну, желательно отпустить но не тех, кто реально работает с детьми.